вернулся. Так, ну что, утро уже у нас, значит, следующего дня. Будем подготавливать все к демонтажу двигателя на место. Навеска вроде как маленечко подскидана. Сцепление поставлено. Сцепление здесь менялось не так давно. Состояние в нормальном. Все, сейчас маленечко надо поменять подушку у нас на тягаче. И все это дело можно устанавливать на место. Ну вот так вот выглядит у нас, значит, старая подушка. Так, здесь у нас была порватая подушка. Сейчас заменили, поставили новую. Новая фирмы Феби. Все, вроде все прихомутал. Все, на защелочки поставил. Все должно быть здесь все нормально. В этом плане. Все, здесь с подушкой разобрались. С маленечко кабелины все в сторону откидываем. И можно запрокидывать сюда мотор. Остальные подушки у нас в порядке. Та в порядке. С правой стороны менялась не так давно. Она новая. Всем по подушкам у нас вопрос закрыт. Так, ну что, готовимся к установке всего чудного агрегата на его место. Тут я уже маленечко все поподвязывал. Сейчас самое тяжелое это его завести сюда, и Но их тут нет. в принципе все. Так, распред, значит, будет у нас BF оригинал. Лампочки только говорит, что лучше повесить, чем что-то. Так, распредвал, в общем, я, значит, поменял. Сейчас все это дело сполоснем, продуем. Шестерни тоже перекрутил. Все, распредвал у нас, можно сказать, фактически готов к установке. От смазки, от заводской я уже его маленечко сполоснул. Сейчас еще дуну бензином, и все, с распредвалом у нас все, он готов к установке. Так. Вставляем снизу 0. И можно идти укладывать распредвал. Так, ну что, вот он наш распредвал. Меточка ТДС, ТДЦ. Так, укладыш у нас, значит, Кальвин-Шмидт. Так, ну бугеля сам себя проверяю. Тут первый. Ну, тут ты не перепутаешь. 2, 2, 3. Фокус. Ты где? Так, тройка первая. И вот она. Блин, не видно. Ну, в общем, тройка. 4. 4. Слабенько, конечно, видно так. 4 и 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. Все, бугеля все в парах.
6. Вот она 6. И вот она 6. Еще одна. 6, 6. Все. С распредом у нас все закончено. Так, меточку ТДЦ я уже показывал, да? Так, в общем, старые коромысла все сняты. Вот, привезены другие. Понятное дело, что с разборки новых их столько просто физически не купить. Их нет, сейчас все это дело моем, споласкиваем и устанавливаем. Заодно смотрим по пути состояние, как что себя чувствует. Так, привезены, значит, форсуночки после ремонта. Сейчас будем это все дело устанавливать. Резиночки уже одеты, сразу новенькие. Так, ну что у нас? Двигатель тихонько обрастает навесочкой. Все уже поставили осик коромысел. Форсуночки тут уже все готово. Осталось только здесь под клапанной крышкой установить моторник. Осталось отрегулировать клапана. Ну и по большому счету все, крышку можно будет закрывать. Все тут уже у нас по большому счету все собрано. Крышки передние, все стоит. Ну так, осталось разобраться по мелочи. Тут щупы накидать, там патрубки поставить. Вот, по передней части с проводкой все, осталось вот разобраться с задней частью. Ну и в принципе будем устанавливать коробку. Тоже такой не быстрый процесс. Вот автомобиль еще стоял очень долго, поэтому уже все забылось. Ну тихонько собираем, и скоро уже будет этот долгожданный пуск. Ручник должен стоять. Не стоит? А, не, ну мы туда... Что, все, можно заводить? Давай. Так, точно нейтралка стоит у нас? Я прям что-то переживаю. Подергай замечательно, он само должен пилить. Ну он туда-сюда ходит. Подергай. Прикололся. Почему? Он должен, да? Ну давай, давай. А? Я думал, блядь, она сама заглохла, он взял, заглушил. Давление, говорит, пошло. Так такая же фигня, я думал, что, блядь, сама заглохла, что он взял, заглушил. Не глушил? Сама потухла. Да ладно. Когда? Да не может быть. Ну, давай сейчас крутнем, нормально. Конечно, куда она денется? Нах. Давай. Сейчас как-то работает нехорошо. Да? Как-то работает так.
Давление-то все есть, да? Давление все есть. Ну что, в общем, сами все видели. Запустили автомобиль. Автомобиль троит. Вот. Сделал диагностику, посмотрел, жалуется на третью форсунку. Вот. Пишет, что на третьей форсунке нет ответа от механической части. Вот, да, форсунки ставили с переборки, но что-то, видимо, пошло не так. Вот, форсунки ремонтировались в Нижнем Новгороде. Вот, ну и сейчас, в принципе, будем снова вскрывать клапанную крышку, доставать третью форсунку, отдавать ее в ремонт, посмотрим, что с ней смогут сделать. Вот, тест форсунок она, конечно, не дает сделать, так как есть непосредственно активная ошибка по механической части, то, соответственно, можно бы было посмотреть, вот, что вообще в общем происходит. Вот, ну а так только когда сделаем третью, тогда сделаем тест балансировки всех цилиндров, ну и, соответственно, посмотрим, вот, как их отремонтировали. Вот, ну пока новости, значит, вот такие. Вот это уже было вчера вечером. Вот владелец, понятно, расстроился, но деваться некуда, что. Все равно надо ремонтировать, ставить, смотреть. Потому что, ну, с этим надо что-то решать, потому что, ну, мотор троит и работает так себе, понятное дело. Ладно, в общем, сегодня у нас новый день. Разбираем крышку, смотрим, достаем форсунку. Так, ну что, в общем, дела какие? Снята форсунка, увезена в ремонт. Сейчас владелец позвонил с ремонта, со стенда. Форсунка ведет себя нормально, адекватно. Все параметры в заводских допусках. Вот. Но нам она показывает, что нет ответа от механической части. Вот. То есть у нас по механике распредвал новый. Рокер новый. Вот. Там вопросов нет. Но посмотрим, сейчас привезут форсунку обратно. Поменяю с 6, допустим, или с 5. Если ошибка перейдет, то значит все-таки форсунку придется выбрасывать. Хоть и говорят, что она на стенде показывает все четко. Вот. Но если также останется на третьем, я пока даже не знаю, что предположить и о чем думать. Вот. Ну ладно, сейчас привезут, поставим и посмотрим, что нам это все даст. Запустим, сделаем также диагностику и посмотрим. Оттуда уже будем какие-то принимать решения. Ой. Ну, вроде нейтралка, ХЗ. Давай пробуем, что. Ты что мы ее держим? Сейчас маленько на минутку подождать. Сейчас поедем.
вчера троила сразу? Открыть электроклапана, она это. Брейк Один и два для этих форсунок, это, блядь, вообще. Нет, смотри, тройку, да? Только оно какое? Нет? Чуть газани. Просто по педальке пни. Посмотрим. Прыгает, нет давления. Просто может это показания статичные быть. Газанул, она подняла. Шла и больше не появлялась. Хорошо. Так, автомобиль прогрет 78 градусов. Вот такое вот давление, четверку дает. Вроде как новенький насос, все новое. Давление на горячую прям стабильно хорошее. Так, ну что, в общем, собираем все на место, фиксируем, смотрим на наличие различных всяких подтеканий. Гур вроде сухой, вот все вроде везде сухо. Плита передняя вроде как Этот ходовой огончик, этот. тоже. В общем, никто так и не понял, что это было. В общем, свозили на ремонт, сказали, с ней делать ничего не надо, она рабочая. Привезли, поставили, единственное, поменяли их местами. С третьей поставили на шестую, шестую на третью, и все волшебным образом заработало. Троить перестало. Вот. Что было, так никто и не понимает. То ли завис какой-то клапан, то ли что, в общем, какая-то была с этим у нас непонятка. Вот так вроде все везде сухо. Единственное, вот тут сыро, но тут прокачивали. Как бы тут понятно, откуда влага взялась. Тихонечко все увязываем. В общем, пишите комментарии, кто что думает, что было с форсункой, почему она сначала отказалась работать, а потом все-таки начала. Предварительный запуск, так скажем, перед отправкой автомобиля. Простояла ночь, посмотрим, как запустится. Так что пушка! Все, вчера все увязали. Сцепка, тут запчасти, блок. Так, ну что, в общем, подведем итоги.
Вот, что было с форсункой, так никто и не понял. Вот. Единственный вот момент я про форсунку не заснял, это уже было, потому что поздно было, вечером уже просто очень хотелось домой. Вот, тем более тут еще эта форсунка начала моросить. Третья форсунка жаловалась на отказ механической системы. Форсунку сняли, увезли, поставили на стенд. Никаких к ней вопросов нет. Показатели все хорошие, давление все выдает, все четко. Без проблем, без ничего. Все, привезли обратно, поставили. И все заработало. Что было, я думаю, ну подвис, наверное, либо какой-то клапан, либо, ну, не знаю, чем, как это объяснить, потому что, ну, мы пробовали ее прокачивать, мы пробовали ее глушить, запускать снова, пробовали газовать, то есть всяко разно, ну, троит мотор и все. Тем более ошибка у нас явно по третьему цилиндру и отказ механической системы, что бы там ни было. Вот так вот бывает. Привезли, собрали, все. Проблема ушла, как будто бы ее и не было. Все. Ошибок нет. Мотор сейчас работает адекватно. Не дымит, не коптит. Все четко, маленько я вам там заснимал, что да как было. Вот, форсунки, конечно, не в идеал сделаны, но там и цена вопроса была соответствующая. Вот. Так что вот такие вот бывают даже случаи неординарные, да, так скажем. Но мы все с этим справились. Дай бог, пусть машинка работает, приносит и дальше владельцу те деньги, которые он непосредственно в нее вкладывал. Вот сумма там, я с владельцем разговаривал, вот, сумма там приличная должна быть, но он еще конкретно не считал. Он сказал, домой приеду, все подобью, все посчитаю, потому что запчасти он покупал там у себя, все чеки у него лежат там, плюс здесь какие-то докупались резинки, прокладки, опять же масло, фильтра туда-сюда. Вот, так что довольно-таки такой изнурительный был этот двигатель. Он еще почему-то собирался у нас так тяжело, так долго, в том плане в процессе сборки. Вот обычно это как-то все происходит быстро, но тут почему-то по-быстрому не хотелось. Она вот как будто она сама не хотела этого, вот и ждала какого-то момента, чтобы потом вот взять и уехать. Вот не хотел автомобиль уезжать. Ну, слава богу, все починили, все здорово. Давление есть, топливо есть. Форсунки вроде как все работают сейчас. Все четко, все. Будем надеяться, что владелец будет ездить, ну, вернее, не владелец, а водитель. Ну, а владелец, соответственно, будет зарабатывать какую-то денежку. В общем, вот такой вот получился видосик. Вот. У кого какие мысли есть по поводу, что было с форсункой, вот пишите в комментариях. Посмотрим, что да как и почему. В общем, как-то так. Всем пока. I'll be back. Stay here. I'll be back.